В Грео так наконец-то вышло новое обновление, как раз таки, когда я вернулся домой, наконец-то. Нам наконец-то дали новое обновление, и честно, оно просто безумное, потому что здесь добавили много чего интересного. Я не могу сказать, что точно, потому что нужно держать вам интригу, потому что оно реально того стоит. Ну, а я не буду вас задерживать, ну что ж, погнали скорее смотреть обновление. Кстати, спасибо за 4000 подписчиков на канале, я вам очень-очень благодарен, спасибо. Вот я уже и тут, мне до сих пор не привычно, что здесь новый дуб, так как я долго не играл, но не суть. Нас сейчас интересует вот это. Здесь написана информация про новое обновление. Давайте попробуем прочитать. Hit the town with our Metropolis update. Big city vibes are here with new cosmetics to unleash your wild side in the concrete jungle. Grab fireworks from the limited time stand to bring the boom, or get to climb, stop and spark and start patrolling the new map. Available now. Короче, тут написано что-то по типу исследуй обновление с Метрополисом, вайбом большого города, новая косметика. Написано про лимитированные фейерверки какие-то, патрулирование. И, кстати, какой-то пак еще есть. Ну, короче, очень интересно. Мне уже не терпится посмотреть, честно говоря. Те камни оставили, судя по всему, браслеты они навсегда в игре. Ладно, давайте пойдем на какой-нибудь сервер. Ну, ё-моё, Russian фуловый, чё поделаешь? Ну, короче, ладно. Раз мы у компьютера, смотрите. Мой ник Саня ВБ. На Russian'е многие не понимают, мой ли это ник. Это мой настоящий ник. Запомните, пожалуйста. Теперь я хожу с этим ником. Айпишеньку пробить невозможно. Ну как я. Вообще можно пробить по пишеньку. Но, смотри, как он заходит? Это прям очень-очень. Не. Нет, на Russian'е сегодня смотреть не будем, здесь какие-то разборки происходят. Мне это не нравится, поэтому давайте лучше с американцами посмотрим. И по традиции уже на моем канале идем вот так задом по этой лестнице. Главное не споткнуться. И, честно, мне уже страшно. Давайте на счет три. Раз, два, три. Ё-мой, это что? Это что это за спутник? Даже пульт есть какой-то. О, можно стать статуей свободы. Бесплатный бейджик. Так. Это что такое? Ну-ка. О, а как им управлять-то? Ой, упал. Бейджики. Почему у меня не... Чего? У меня одето и это, и вот это сразу. Это как? Так можно? Так можно? Ну тогда ладно. Теперь я бегаю с шарфиком и бейджиком. Вот это мне нравится. Я стал вором. О, фуражка таксиста. Здесь сыр шатается. Прикольно. Кто-то на меня пиццу кинул. Наверное, это черепашки-ниндзя были. Ну или я в горилле, меня сожрали, походу. Монокль. Кстати, выглядит довольно хорошо здесь, даже цепочка есть. И бесплатный бейджик. Правда, его особо не видно, но, короче, он как-то вот так выглядит. О, это же значок полицейского. Это прикиньте, сколько для фильмов возможностей. Окей. Покупаем. А вот этот фейерверк был, мне кажется, уже, нет? Ну, из флешбека. Зеленый. Ооо, будем качком. Ой. Кончик. Или ватрушка, чё это, бублик, короче. И костюм воришки. Ха, а мне нравится. Раз мы зашли о ворах, тогда должно быть и правосудие, и оно тут есть. Это костюм полицейского, ямаю. Очень красивый. Йо. Стой, это чё, это метро? Спускаемся в метро. Welcome to city. Реально новая карта. Ё-моё, это что? Ема, вы только посмотрите. Ё-моё, это же сколько возможностей. Водичка! Ой. Мелководье какое-то. О, как модно. Баннеры везде. Только почему город маленький? Я размером как два этажа здесь. Ё-моё, чё он такой маленький? Я такой малюсенький гидрант. О, достопримечательность местная. Походу в центр пробрался. Это мне статую поставили? За мои заслуги? Ну да, чем-то на меня похож. Ты кто такой? Блин, эти вывески, вот эта красота вся.
причал. Кстати, это корабли, оказывается. Это эти танкеры вроде. Или как их называют? Чё? На них прыгать можно? Это батуты. Фига как высоко. Туда нам надо. Фиолетовая — это моя башня. Кыш отсюда. Вот правильно, он свалился. Потому что он недостоин, а я достоин. It's my tower! Что здесь еще интересного есть? Там канат есть. То есть я мог не лезть по зданию, как горилла из фильмов. Мог просто по канату, как нормальная манка, залезть.